Приветствую всех на канале. Сегодня выбрались в лес с кемпинг ап. На двух каналах. Да. Выбрались наконец-то в лес с Кушаков Outdoor и с кемпинг ап. Познакомились с кемпинг ап год назад, общались. Я выиграл у него в конкурсе нож опинельку. И вот общались, хотели выбраться вместе в лес, все никак не получалось. Вот сегодня наконец это получилось у нас. Так что будем отдыхать сегодня вместе. Сегодня планируем приготовить на обед традиционный гороховый суп с копченостями. Вот. И от меня на второе традиционная мексиканская кухня. А сейчас начнем разбивать лагерь, чистить снег, ставить палатку, а потом разводить огонь. Ну и отдыхать, приятно проводить время. Приятного просмотра. Да, приятного просмотра. Снимает? Да, зимой лучше во время снегопада вещи не оставлять так без присмотра. Бывали случаи, когда снегом прикрывало и все, не можешь найти вещи. Теплый пол сделал самостоятельно. Как он называется? Материал не помню. Но вещь хорошая. Итак, печка установлена. Через трубу он свет попадает в печку. Решил пока прочистить дымоход. Я никогда его не чистил, сколько хожу. Думаю, хоть раз-то надо это сделать. Ну, вроде он так не грязный, не забитый. Ну так, для профилактики не помешает. Да, установил неровно. Нужно будет подложить, либо двигать. На печку? Угу. Чуть не ровно. А там Сдевается? А? Сдеваем? Не, внизу там стоит ровно, а в другом, короче, надо что-то подложить. Или передвинуть, что ли. А это что пойдет? А, ну да, это в бане был. Чтобы это не попадал. Вот из такой павловской курочки будем деликатес. Угу.
готовить. Пока будем чистить картошку. Вот та самая пинель, которую я выиграл. Да, что-то ветер сильно поднимается сейчас. Значит, ох, с деревьев ветер. Чую, сегодня ночка будет веселая, да. Сейчас курочку немного распотрошим, чтобы был понаваристей бульончик. Поварим немного. Так вот чуть пора сделать я. Один котелок только полный курицы получился. Да ладно. Да. Ну ничего, отварим, выложим или накидаем все туда. Да. Погода сегодня вот минус 2, минус 3, минус 2. Таким планом наш лагерь выглядит. Все в камерах, в штативах. В телефонах. Приехали на отдых. На отдых приехали. Больше снимаем, чем отдыхаем. Пока товарищ готовит гороховый суп, я хочу сделать задел на вечер и приготовить свое блюдо мексиканского типа. Это типа буритос, или как оно называется. Вот. Пока сделаю грудку в таких вот листах, пожарю. А дальше буду собирать все остальное. Делаю мелкие слайсы, чтобы лучше прожарилось. Вот такие вот тонкие. Далее откроем такую вот пачку маги для курицы. Здесь должно отрываться нормально. Достанем пару листов. Вот так они выглядят внутри. Специи, масло, соль. Вот, и будем выкладывать нашу курочку на эти специи. И на сковороду. Теперь все это дело на костерчик. Вообще огонь-то сильный, чуть поменьше, но вот так вот положу. Вот здесь, да. Вот. Нужно только подождать. Масло добавлять не нужно, оно есть и так на листе, поэтому сам лист не пригорает. Вон курица уже начала впитывать в себя все специи. Вот так вот курица выглядит спустя буквально 5-6 минут. Так, курица, короче, готова. Вот она. Буквально минут 12-10. У вас есть хорошая вкусная грудка. Вот.
Дальше для нашего блюда понадобится фасоль, любой острый соус, какой найдете, лепешка, ну или хлеб, фольга. Я вот сделал опять такую лодочку, как обычно делаю, с фольги, где это все буду запекать. Ну и нужны, конечно, начосы, но я нашел только чипсы, поэтому будут чипсы. Вот, забыл купить сыр, но я вам рекомендую все-таки делать это блюдо с сыром. Вот, давайте начнем. В первую очередь возьмем нашу курицу и надербаним ее кусочками. Прямо на фольгу. Еще он горячий, дымится. Кусочками так, чтобы удобно было есть вилкой потом. Вкуснейшую курицу. Далее берем фасоль. Далее берем фасоль и начинаем накладывать фасольку такими порциями туда же. Можно добавить немножко водички, чтобы все это потом не сгорело на костре. Еще одну ложечку. Так, все это дело обильно поливаем остреньким соусом. Ну или если не любите острое, то можете взять кетчуп, там и такие соусы на основе томатов. Дальше в идеале бы, конечно, еще положить сыр, а после сыра уже лепешку. Но так как у меня сыра нету, поэтому я буду делать без сыра, чисто с лепешкой. И все это дело буду так вот укомплектовывать и запекать на костре. Положу рядом, чтобы не сгорело, а просто потихоньку томилось. Только что здесь пробежала мышка. Так что надо... Вон они. А, вон ее хвостик в норку. Ветер задувает. Задувает ветер, решил сюда снега накидать, чтобы сделать некую стену, чтобы, может, немножко поменьше дуло. Затопили печь наконец-то. Будем сейчас гореть в палатке. А то уже подмерзли. Нормально так. Сделали уже буррито. Или как? Да, буррито. Сделали буррито. Супчик наконец-таки закипел. Ждем уже. Время. Время 16:30. Но еще пока достаточно светло. Подсвети. Чуть-чуть. Ага.
добавили горох, ну пакет, суп. Вот, сейчас ждем. Да, что-то долго сегодня вообще с приготовлением. Время уже 5, полшестого. Еще не обедали, не ужинали. Сейчас дождемся, наконец, поедим. Стемнело уже, короче говоря. Темнеет достаточно быстро. Буритос дожариваются. Здесь еще дополнительно поставил газ с водичкой. Будем пить чай с конфетками. Типа буритос готово. Вот так вот получается. Сытненько. Был бы здесь еще сыр, конечно. Ну и сверху можно насыпать немножко чипсунь, чтобы все это дело хрустело. Придавим. И немного помнем. Получается вот такой вот вкусный хавчик. Вот так в ночи выглядит наша палатка. Там внутри я поставил фонарь. Здесь вот топится печь на этой стороне. Мы, по-моему, с утра варим этот суп. Да, еще никак не приготовится. Там горох. Чем мы хотели? Горох, курица. Горох, курица, картошка. Морковь, лук. Все это не быстро варится. Итак, настал момент истины. Приготовился суп наш долгожданный. Сейчас снимаем. Ждать не будем, пока остынет тарелка. Настал момент истины. Будем есть. Что, песня? Ждать не будем, пока остынет. В тарелках остынет, то есть целый день ждем его. Немножко побольше тарелка. Ой, несколько курток есть. Приятного аппетита всем. Наконец-то сварился наш гороховый супец с курочкой. Ну, с ними и с лавашиком. Сидим у костра, ветер пиздец дует на все щели. Ну, надеемся на теплую палатку, что нас согреет все-таки ночью. Потому что даже, учитывая, что сейчас -1, -2, но все равно холодно очень, как будто -11. Поели, поставили чайник. Ждем, когда закипит. Ветер вообще сильный.
присыпали бока палатки снегом, чтобы не задувало. Думаю, должно быть получше. Чем плоха кукса по сравнению с обычной алюминиевой кружкой? Об алюминиевую кружку хоть можно погореться зимой, да. Руки моментально согреваются. Ну зато с куксы пьешь и губы не обжигает кружка. Да. В этом плюс большой, конечно. Плюс в куксе не так быстро чай остывает. Тоже. Особенно плюс. Черта, говорю, не видно. Гуляем мы, короче, по лесу в поисках приключений. Ну, вообще не так темно, но камера не передает того света, что есть. На самом деле светлее намного. Вот они, сосны, заваленные снегом. Мы здесь уже раскатали дорожку. Чуть правее или левее даешь, там все уже по колено снега. Вот наш костерчик квадратный, как в Майнкрафте. А вот луна. Ну, сейчас очень светло, хоть этого на камеру не видно, но луна способствует освещению местности. Вот палатка. Тоже не видно, как она освещается. Но в ней тоже светло. Я могу здесь добавить свет от своей лампы. Вот так вот. Ну, видно, что здесь печка. Вот. Мы сейчас ее будем топить заново, потому что она уже все. Шмотки. Фонарный лобник. Вы его уже видели. Там осталось от чайка. Конфетки. Сейчас, может, еще попьем. В термос я налил горячей водички, заварил сразу чай. Вот коврик, на котором будет спать, спальник. Там шмотки. Ну и штатив снимать что-то. Ну и, конечно же, топорик на всякий случай на ночь. Вот такая вот раскладка. Раскладываем раскладушку. Масло масляное. Что-то будем собирать. Где брал раскладушки? На Озоне. На Озоне. Track Planet. Если не ошибаюсь. Да, Track Planet. Да. Но не советую. Но не советую. Потому Почему? что, ну сейчас покажу. Когда ставишь ее на пол, то смотришь, расстояние есть примерно, да, вот такое от пола. Но когда человек ложится на нее, естественно, она продавливается, и полезного пространства между человеком и землей остается примерно вот. Понятно. То Ну и холодно, наверное. И холодно из-за этого тоже. Да, холодно, и вещи уже не уберешь под раскладушку. Лучше брать высокие, которые. Туда можно убрать вещи. Ну сейчас покажем, как будет, сколько полезного места в палатке. Ну что, давай рассказывай. Из дешевой палатки, купленной на Авито, года 2 назад, покупал, по-моему, за 4 или за 3,5. Можно сделать хорошую зимнюю палатку. Тент я заказывал, сделали на заказ. Получается двухслойная. Вот. Затем вот сама палатка. Welcome. Так, что там с дном?
Дно идет в палатке, но там обычная ткань, материя. Я сделал дополнительный теплый пол. Вот он получается фольгированный. Не знаю, как это название. Мгм. Ну и все. Отлично. Вот даже можно на нем сидишь, холод не чувствуется. Ну я дополнительно еще каремат кладу. Мгм. Такой же. И все. Вот раскладушка, печка. Печка, раскладушки. Вдвоем вполне себе комфортно. Вот так вот, друзья, выглядит палатка зимняя. С печкой, с раскладушками. Вот столько там места получается. Ну, в принципе, здесь сантиметров 20-25 примерно снизу. Когда лежит человек, все зависит опять же от массы человека. Что остается? Мало. А ткань тебе там делали тоже такого? Не, это все я сам дошивал. Это уже все доделал я сам. Ну, то есть она не горючая. Нет. Палатки пиздец, конечно. 50 нужен. Пора сбавлять обороты. Это получится баня. В общем, собрались мы все. Все вещи собрали. Палатку затопили. Печь в палатке затопили. Ветер стих. Небо почти ясное. Вообще красота. Видно почти как днем, но камера этого не передает. Полчаса назад сняли градусник сверху, показывал 40. Сейчас положили на пол. Положили его на пол, показывает 10 градусов. Уже 9. Ну, комфортная температура. Не потеем, ничего. Вот, пьем чаек. Еще ждет буррито впереди. Буррито, да. Десятка нормально. Нормальный градус. Больше не надо. Мне кажется. Мы тем более в спальниках спим, мы же не в термобелье. Да, в прошлый раз, когда я ходил один, я спал без спальника и было довольно-таки прохладно. Просыпался от своего кашля, когда стало холодно, начал кашлять. Проснулся и уже начал танцевать возле печки. И пожалел, что не достал спальник. Было лень доставать спальник, раскрывать его, расправлять. Вот, спал без него. А сегодня уже буду спать в нем. Посмотрим, как будет дальше. Ох, чай кайф. Короче, в палатке около 10 градусов. Но по мне видно, что я, да, в красной весь. Здесь было около 50. Пришлось открыть немножечко, чтобы нет, как в бане не было. Сейчас вот десяточка. Не знаю, как вам показать вам получше. Все запотело. Короче, чуть меньше 10 градусов. Печь вот стоит. Там внутри полено тлеет. В принципе, этого достаточно, чтобы грядку поддерживать на постоянке. Ну, где-то час она будет так поддерживать. Потом закинем еще немножко попаримся в 50 градусов. А потом опять наступит затишье 10-градусное и будет нормально спать. Вот такое буррито получилось. Курочка, фасоль красная. Буррито, которая 3 часа стояла на костре, все высохло. Да? Да, уже. Но все равно вкусная, даже учитывая, что она все выпарилась. В лесу все вкусно. Все равно, да, курица оказалась вкусной. Да, я лавашек поджарил, пропитался. Самое оно. Не хватает только доширака. Поджаренная фасоль красная. Поджаренная красная фасоль. Вот так выглядит процесс растопки печи в 12 часов ночи.
Время 2 часа. Время 2 часа ночи. Проснулись в начале в половину. Проснулись от дикого холода. Нет, трубу не видать. Да, можно оставить. Да. Разожгли печь. Стало очень жарко. Труба нагрелась, покраснела. Разгорелась печь. Очень жарко. Открыли сейчас полностью палатку на улице. Но видно, что светло. Сидим, лежим сейчас, проветриваем. Очень жарко. Все, камера, мотор. Доброе утро всем. Проснулись. Время было 8. Половина 9 где-то, да. Сейчас половина 10. Мы все собрали. Вот, брикетов осталось сколько? 9 штук. Море. Да, за ночь стопили, получается, всего Одну, две, 3. три. Всего 3 брикета. Просыпались в 2 часа ночи. В 6, по-моему, да, вот. И все. И дальше до полдевятого. Вот и думаешь, теперь смысл есть ли возить с собой брикеты, если остается по столько штук? Ну, парочку-то можно взять с собой. Ну да, парочку можно. Вот. Да не топит слишком сильно. Печка прям красная. Ночью Это засыпаешь. с поленом бревна. Но с поленом и Ну, дров. но все равно брикет больше падает. Поэтому она так загорается красная. Вот. Так что ночка прошла неплохо. Пару раз замерзали, просыпались, топили печь. В целом все хорошо. Сейчас минус 5. Но в палатке смотрели, когда просыпались от холода. Градусник лежал на полу в палатке. Было что-то порядка плюс 5, что ли, 7. Ну, то есть все равно плюсовая температура была. Не успевала палатка полностью остыть. Ну, я за ночь не успел, короче, замерзнуть. Один раз там, может быть, когда ветер дул еще в час ночи где-то, я подмерз. Немного приоткрыл подышать. Вот, а потом... Забыл закрыть, щель оставалась утром, когда проснулся. Ну да, но мне было вообще шикарно. Хоть я спал даже, ну, в спальнике с капюшоном, но мне ничего не дуло, я не замерз. Спину тоже не дуло, хотя и без коврика даже спал, нормально было. Не знаю, может, у меня такой жирный спальник, поэтому... Либо температура слишком комфортная для сна. Что там, -1, -2, -3. Где-то так. Ну, на этом все. Да, на этом все. Всем счастливо. Всем Спасибо за просмотр. хорошего отдыха лесного. Всем пока. Далее берем фасоль и расхуячиваем ее по сесту. Наконец-то влез с Кушаков аутдор и с кемпинга. Вот. Желаем. Вот сегодня наконец это получилось у нас. Так что будем отдыхать сегодня вместе с Camping Cup. Приятного просмотра. Давай еще Или еще раз. Давай. Это потом нарежем, может. Да. Сейчас планируем поставить палатку, приготовить вкусный хавчик. Сегодня будет у нас в рационе суп. Традиционный суп, традиционный гороховый суп с копченостями. Да, с копченой курицей, и от меня небольшой такой десерт на второе в виде, как это называется? Короче, в виде мексиканской небольшой булки. Давай еще раз. Давай. Получается вот такой вот вкусный хавчик. Да, жалко сыра, конечно, нет. Сыром было бы интереснее. Чипсы достанем.